Десант. Мешочек с шариками? И что же мне с ним делать? Что, будешь кидаться в меня шариками? Ну попробуй. Ты делаешь поспешные выводы, но мы это исправим. Действуй! Это нам не нужно. Видишь, ты пустое место без суперкота. Мы с суперкотом команда. Если ты против меня, значит и против него тоже. Ты бы это знала, будь у тебя друзья. Хватай ее талисман. Больше ты не сможешь творить зло, Акума. Пора изгнать демона! Попался. Пока, маленькая бабочка. Чудесная леди Баг! Как я здесь оказалась? Получилось. Леди Баг? Хлоя, прости, я могла бы победить невидимку быстрее, если бы послушала твой совет. О, значит, я забираю свои слова обратно. Слова насчет чего? Твоей самой преданной поклонницей. Спасибо, так приятно. Тогда позволь мне тоже дать тебе один совет. Попробуй помириться со своей подругой. Но если это... Спасибо за... Совет.